Сань, Одесса – это просто хаос да, и веселье. Да да, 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 Это очень крепко, это очень крепкая история. Держи, да! вот так и не доехал. Всем привет! Мы сегодня находимся в Одессе на открытии сезона. И знаете, что происходит? Я снова провтыкиваю свою гонку. Димчик, погнали! Мы снова опаздываем, как и в прошлом году на закрытии. Полетели! А, вот Серега, он вернулся с тестов. Он а я там знаю, какой режим должен быть? Какой самый мощный? Нет. Димончик, самый мощный режим, подскажи! Рейс! Рейс? Да? Вот. Там мой заезд! а, -а, -а. Вот Леха, это мой хороший друг из города Харьков. И сейчас у нас будет с ним заезд. Мы сейчас выезжаем на двух одинаковых мотоциклах 24 года. Брат, удачи нам! Классной гонки, потому что мы должны максимально кайфануть. РС-мото лучше всех, РС мото ждет успех! Наша готов, наша готов, внимание, шикар! Как такое может быть это что за просто не переключился Я дергаю передачу, все, он не поднимается. Ну как такое может быть? Именно на заезде! Ну как? Братуха, ну поздравляю! Бабе, Бабе, ты... Ты гоняйся, гоняйся! Смотри, выезжай сейчас осторожно, брат. Вот так смотри слева. Не понимаю, что ты не переключился, малыш? Ты ж такой у меня хороший, ты так классно ездишь обычно. Ну что с тобой произошло? В общем, вот такая вот история с гонками. У тебя может быть все хорошо, ты можешь быть настроен. И в какую-то секунду либо ты где-то ложанул, либо мотоцикл. Wake up and lace up my sneakers, I'm always dressed to kill. Each time I speak, I'm at peak to bring me some extra ears. Feel it in my soul in my sleep, I breathe till the winds get sealed. Don't go while the rest sit still. be mode on a run out here. Work till the fun's out here. Can't stop till the path fall clear. Slim run a sweatshop and a pet shop, cause the dogs out here. Even in the dark, i will here. Shine through the fall for a little. This a headlight to a deal, they freeze none of y'all out here. Помните, Серега, это наш механик. Помните, я говорил, он, он старовал, стартовал на Хайбусе в прошлом году. И я говорил, что Серый будет продолжать это дело-дело. Мы выделили ему наш гоночный мотоцикл 2020 года BMW S 1000 RR. Серый, братуха, удачи, ты красавчик. Мы в тебя верим. Побеждай, брат. Одесса, как всегда, встречает красиво. Организация на высшем уровне. А вот и организатор. Ничего себе, я только за организацию говорю. Запускаем Днепр, Турба, 47. И у нас вот так Киев. Громкий Димон, запускай. Опа, ушел. Э, так, это перезаезд происходит, чтобы вы понимали. Из-за того, что тот пилот не стартанул, сделали перезаезд. Красавчик, красавчик, хорош, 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 хорош. Молодец. Так, РС-мото проходит дальше. Все, класс. Возвращается Серега. Молодец, серый. Даня прошел дальше. Засчитали победу ему. Прошел Даня, прошел, получается. Серега, Даня и Леша. А у меня тут будет еще перезаезд или нет? До двух побед. Все, а. В любом случае, пока две победы у кого-то не будет, вы едете. Значит, я еще не вылетел, ничего себе. Лех, мы сейчас стартуем с тобой. Поехали. У нас перезаезд, типа. Так, у меня что-то с шифтером. С пинком только что было переключение очень жесткое. У меня что-то от, отваливается шифтер. Нам сюда, братуха. Сзади машины, Лех, аккуратно. Малыш, ну не подставляй меня, пожалуйста. Мы же на гонки приехали с тобой. Ты прошел, ты красавчик серый, молоток, молоток. Да, ты ж проходил, ну, я, я сколько понимаю, ты же, ну, первый. Леха, поздравляю! Ты отдаваешься дальше За ресс да, да. Все, а я иду Движевать Сюда а Вот так надо делать Да нет, красиво Ну ничего, проиграл так проиграл Хуже не приехать на гонку Которую у тебя позвали 26 числа В Одессу на открытие сезона А говорить и рассказывать о том, что ты самый быстрый и кушаешь мотоциклистов. Так, интересно, как там у Серого дела? Метр и город Ким. держит номер 99. Сережа, механик РСМОТО, город Ким. Ты вылетел, да? Ну, еще, мы с тобой вдвоем вылетели, нормально, ничего страшного. Да, на кольце мы им покажем. Спасибо, Супер. Да, рад, что вы поддерживаете. Спасибо вам, спасибо. спасибо. спасибо рад знакомству. Да. Ну, зато с тобой фоткается, как с победителем. Да, но самое главное, что мы классно провели время, наши пилоты остались, еду дальше. Я вылетел, ничего страшного. Проиграл, проиграй с достоинством. Победителю Лехи желаю пройти дальше, как и всем нашим ребятам. От нас еще едет Данил, Даня и Серега наш. То есть у нас три пилота прошло вперед. Желаем им удачи в классе литров. Заездом доволен, все было очень классно. Молодцы! Они путь на открытие. Серега красавчик, болеем за серого. Даня тоже пришел дальше. Два наших пилота шагают дальше. Леха тоже, да, по-моему? Леха, да, да. Лех, нет, три. Нет. Или его скушали? Уже скушали. Там... Ну, все, два наших пилота двигаются дальше. 96-95 подъезжаем. 96-95. Внимание, Это два на, на СРР. Два <решили> э, мотика 2020 года. Серега и Даня. Итак, финал, <пирает> вот так в финале пересекается номер 33 Моторайда Одесса и номер 99 Рэдс Киев. Сейчас будет заезд за первое место Серега против Игоря Райда, самый быстрый пилот, чемпион прошлого года. Отходим. Это что за невероятное? Ты видел? Ты видел старт? Красавчик, красавчик. Очень хорошо стартанул. Очень хорошо. Райда, Райда одержал победу. Ну, Но... серый красавчик, это было достойно, это было очень достойно. Слышь, все говорят, достойно. Красавчик, красавчик. Пару слов для прессы. Э, я хочу сказать всем, э, если у вас есть хотя бы вот такая капелюшечка, желание ездить на мотиках, просто берите эту капелюшечку, растягивайте ее, просто за уши очень сильно катайтесь, еб... просто, делайте полный газ. Правильно, красавчик, Серега. В общем, Миша организовывает движение, как всегда бардак. Выставляет М5 на тысячу не сил можете? или сколько. Это, давайте, по информации, которую я знаю, самая быстрая М5 в Украине. Очень, е очень жестко. Да, с, с кем он едет? С кем он едет? С Райда. С моторайда выезжает. Красиво, красиво. Сейчас будет заезд. А после этого мы будем сжечь резину. Миша, на челике, я на мотике. Коля Чаушка на мотике. Все будем именно сжечь именно, делать облака из дыма. Мы позвали нашего товарища на самый быстрый пятый компетишн от компании Anlimbus. Вот, друзья, вот сейчас всем станет все понятно. Какие? Очень микрофон этот Сержа вот так и не доехал. Он где-то примерно еще на полпути. Серенький, как справы? Ты сегодня тигр именно лютый. Я, я, я стараюсь. Красавчик, красавчик. Подготовка происходит. Подготовка. Подготовка. Подготовка как тачки сильные, да, да, плюс да. сил, очень высокая температура. Греется. Пробный старт. Сейчас остужаем и будем рубиться. Потому что это интересно. Мы за честные. Мы, за честные. мы даже дуечку дали. Лишь бы все было нормально. Красавцы, красавцы. Игорек, ты готов? Ну, поедем, конечно. Красавчик, красавчик. Мотоциклисты всегда готовы ехать. Так же, как и нормальные автомобилисты. А можно у вас пару слов на камеру спросить, если вы не против? Расскажите, пожалуйста, вот наше видео, в котором вы главный герой закрытия сезона, набрало уже больше чем 100 тысяч просмотров. Узнают на улице вас. Все чаще и чаще или и так узнавали? Не, ну в городе у себя все. Уже... В городе вас точно все знают, потому что вы настоящий. не, не Знаю, там, вы да, там настоящая я не Я они видят, что какой-то старик там ездит. Не, ну, вы... Жпачку. Ну вы очень крутой, вы очень крутой. Мы на самом деле, нам постоянно пишут, просят, чтобы мы прям полноценное интервью у вас взяли. Если вы не против, я бы когда-то с вами созвонился Ой, и договорился. Ребята, да? Крутяк. Ребята, Рад был очень вас очень видеть, очень в очень, очень хорошем настроении. Не выступал сегодня, потому что кубку готовлюсь. Вчера тренировался полдня, сегодня, все утро до обеда. Ну, до гонок тренировался. Почему? Потому что сцепление все-таки дорогое. А выступил бы. И, и уже, уже еще, не было бы на кубка понял смысл но у меня самый был план 600 но ну, вы красавец что вы всегда поддерживаете движение даже да. если вы вот не выезжаете ну, на но на 600 вы на 600, на 600 вы сегодня хорошо но это ездят. только я начинаю серьезно вы красавчик очень очень приятно 6 такие люди так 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 сейчас будет происходить что-то очень интересное Ух! а это тогда прогреваться даже не надо да, чуть-чуть назад. Знаю, что задняя есть. Надо чуть-чуть назад. Красава. Все, да, едем. Ай, красиво! Вот эта тачка кайф! Сейчас будет стопи, стопи. Сань, Одесса, это просто хаос и веселье. да, да. Ай, хорош, хорош. Хаслик, да, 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 он у меня красавчик. А самое главное правило, возьми мотоцикл у друга, вересмота и сожжь ему резину, сцепление и коробку. Настоящая звезда! Ты вообще понимаешь? А? Вот этот человек, это папа. Пратуха! Красавчик! Крепкая, крепкая уха. А строила строил ее. Они, оттуда, да? Стоит 4, это сейчас вообще на стоке. Ребята, едем, крайний заезд. Кучерявые мальчики, ну попитесь, говорю, за колеса, за колеса. Пожалуйста. Скушал, но машина крепкая, ребят. Гонки в Одессе подошли к концу. Было очень много интересных заездов. Погонялся я и вся наша команда. Ребята, выступали. Серега попал на второе место, заехал на подиум, мы за него очень рады, поздравляем. Классный день очень. Посещайте такие мероприятия, поверьте, это классно, это, это праздник для мотоциклистов. Поэтому, друзья, спасибо, что были сегодня с вами. Всех обнимаю, Вы, вернее, с вами был Киргица, всем пока.